типа тотемов они скорее были просто с английского названия с witch. Переводила, к ним спокойно относилась в юные года, ведь для букета завидают всегда. Мне жалко растения эти из-за охоты на ведьм, ведь даже то, что села случайно вдруг, вызывало мой странный испуг. Так ячмень гривастый, как семена, продавали, и хоть аббрегатным паразитом ботаники называли, как декоративный газон, для города так подходит он. Как-то по осени перед балконом на газоне на рынок по дороге посеяла немного. Весной чуть стоял снег, внезапно была потрясена. Женщина какая-то газон подожгла, машины рядом стоявшие, чудом не взорвавшиеся. Меня это так напугало, что больше попыток не повторяла. Пусть даже если природа на внуках отдыхает, так я устав считаю, пусть цветок простой в обращении, в цене как тотем мой, меня когда-то заменит. Даже чистотел большой называют ведьминой травой, даже орешник связью с ведьмой грешен, даже полынь трава, чей запах обожаю я сама, даже вместо духов бывало, масло полыни применяла, и то божье дерево, то растенье ведьмина, люблю ее запах, как запах степи, ночью в степи так прозрачна полынь. Даже колокольчик простой, который везде растет, тоже с ведьмой связывают, чему он этим обязан так. Даже горец птичий и подорожник обычный, и те ведьмины называться удостоились, повинны в чем невольно они. На западе руты восхищаются, тут же ведьминым считается, хоть червона-рута песню знаем, в России руту почти не встречаем. Конечно, полупаразитная амела тоже к мистике причислена смело, ведьмина метла, и так называли в былые времена. Ну и бузину древние славяне чуть ли не черта дух считали, ну и вербена сосокою зелье приворотное.